Вітаю вас це програма власний погляд, і ми говоримо про ситуацію у банківській системі, про депозити та кредити. Гостем нашої студії є Олег Устенко, економіст, директор центру світової економіки та міжнародних відносин на України. Пане Олеже, я вітаю вас у нашій студії. Ну, Власне, давайте розпочнемо ситуацію в банківській системі. От зараз працює місія міжнародного валютного фонду в Україні. Україна має тримати другий транш міжнародної допомоги. Власне, як це позначиться саме на економічній ситуації, на фінансовій, ситуации, ну и, властно на стабилизации курса гривен. Банковская система всегда была достаточно чувствительной системой в любой экономике страны, в том числе и в Украине. От того, как функционирует банковская система, зависит та монетарная политика, и в обратную сторону тоже есть зависимость, которую проводит Национальный банк страны. Но тоже от этого зависит и возможности для развития экономики. К сожалению, в условиях Украины Сейчас возможности задействовать так называемые монетарные механизмы стимулирования экономику, когда ты просто накачиваешь экономику деньгами, они фактически закрыты. Закрыты по той причине, что э, уровень инфляции и так достаточно большой, это первая причина, и не стоит его раскручивать дополнительно за счет э, выдачи ликвидности или вброса ликвидности, говорят экономисты, в экономику. С другой стороны, тоже правда, что давать ликвидность, когда пытаешься контролировать курс. Я понимаю, что согласно меморандуму с Международным валютным фондом мы перешли как раз к такой гибкой курсовой политике, но не стоило бы, не стоило бы вбрасывать дополнительную ликвидность для того, чтобы не пошел курс вверх, вот, чтобы не было и девальвации и дополнительной политики? Чи готова сегодня Украина? Адже такая политика действует в всех европейских странах. Я думаю, что и готовы, и по большому счету говоря, объективно никакого выбора нет. То есть надо было переходить к более гибкой э, курсовой политике. Более гибкой курсовой политике, потому что золотовалютные резервы были на достаточно низком уровне. Если вспомнить, когда началась программа с Международным валютным фондом, первый кредит, который мы от них получили, первый транш, Uh, он позволил пополнить запасы. До этого запасы были на уровне 15,5 миллиардов долларов. Очевидно, это неадекватная сумма и ненормальная для развития экономики. За... Ну, власне, тогда, за этому первому траншу, мы и вы, в частности, говорили про то, что, возможно, курс доллара будет снижен. Это правда. И давления. то, что произошло сразу же после, после получения первого транша, достаточно вспомнить, что в те моменты времени перед получением транша курс выходил за отметку превышающую 13 это ну, просто колоссальная была Ну, а сейчас позначка 12 есть, еще будет. Ну, я не думаю что он может быть объективно ниже прямо сейчас это да, по большому счету говоря это не имеет особенного смысла в краткосрочной перспективе но я думаю что тут есть одна важная важный момент вот вы очень правильно ведете дискуссию связанную с тем что есть программа с Международным валютным фондом, есть курсовая политика, которая должна была стать более гибкой из-за того, что мы сотрудничаем с Международным валютным фондом. Но есть вопросы, связанные с банками. И, к сожалению, когда происходит высокая, высокая девальвация, глубокая девальвация, а в Украине произошла глубокая девальвация, уровень девальвации фактически 50%, если брать курс 8 как начальную отметку и сейчас доведен до курса 12, всегда начинает э, испытывать проблемы банки. Почему банки испытывают проблемы? Банки испытывают проблемы, потому что они выдавали кредиты. Выдавали они кредиты э, не, в том числе и в долларах. Это правда, что после кризиса 8-9 годов э, было принято решение Национального банка по поводу того, что, э, что коммерческие банки не имеют права кредитовать в иностранной валюте тех, Заемщиков, которые не получают доходы в иностранной валюте. То есть для того, чтобы фактически взять кредит в долларах, ты должен был зарабатывать доллары. Очевидно, что это невозможно на территории, ну или по крайней мере в официальной плоскости это невозможно на территории Украины. Ну, власне, выникла ситуация, критичная ситуация с этими валютными кредитами на сегодня. Правда, потому что до этого в восьмом-девятом году началась колоссальная девальвация. И та девальвация была фактически 60% в отдельные моменты времени. Ну, пусть 50% тогда была девальвация, тогда начал резко ухудшаться банковский портфель. Качество банковского портфеля ухудшилось. Что это означает? Это означает, что банки выдали большое количество кредитов, но часть из этих кредитов, и значительная часть этих кредитов была и в иностранной валюте выдана. То есть, заемщики брали те, те, которых мы сегодня видим, протестующих, они взяли кредиты на тот момент времени. Под... Имеется на увазе до 2008 года? Да, имеется в виду 2006, 2007, 2008 года. Они брали кредиты в иностранной валюте, там, скажем, в долларах, при курсе около 5, потом вдруг курс стал 8. Очевидно, uh -huh. они не в состоянии рассчитываться, часть, по крайней мере, из них не в состоянии рассчитываться по данным кредитам. Что делать коммерческому банку? У коммерческого банка появляются убытки. Вот, кстати, почему мы сейчас видим вот эту напряженность в взаимоотношениях. Конечно, коммерческий банк несет убытки, но коммерческий банк это тоже не организация, которая работает в одну сторону. За ним стоят вкладчики, есть и кредиторы, которых потенциально должен любить. То есть убытки коммерческий... несут все, банки, и те люди, которые взяли кредиты, и даже те люди, которые поклали деньги на депозиты. И в случае реализации негативного сценария крах будет у первых, вторых и третьих. Действительно, у тех, которые дают деньги на депозитные счета, у самого коммерческого банка в виде его владельцев и у кредитора. Почему а это на негативный сценарий, как я Я имею в виду, а, как его остановить, мне кажется, что давным-давно пришло, в общем-то, время для того, чтобы попытаться распределить эту ответственность на всех игроков конце концов. Это моя будет такая солидарная ответственность. Правда, я считаю, что без задействования механизма солидарной ответственности, когда пострадает сам коммерческий банк, он должен пострадать. В конце концов, в, те, которые брали кредиты в валюте, они, они шли на ту рекламу, которую предлагал им коммерческий банк. Низкие процентные ставки, стабильный курс. То есть их фактически, я не скажу осознанно вводили в заблуждение. Но такую информацию им предоставляли. Я понимаю, что это реклама, я понимаю, что это маркетинг, но э, произошло то, что произошло. Банк должен понести ответственность. Но каким образом? Это значит, что надо потребовать от владельцев этого банка чтобы они вложили дополнительные деньги в этот банк. Называется, провели дополнительную, провели докапитализацию этого банковского учреждения, докапитализацию банка, если они не в состоянии это сделать. А вот держава может допомогти в этом выплате? Я считаю, что да. Если сам владелец не в состоянии это сделать, увеличить не Просто увеличить свой капитал, потому что, понятно, если у тебя испортились твои в данном случае э портятся активы вот кредиты, которые они раздали. Если их качество стало хуже, кстати сказать, в прошлый кризис по оценке Fitch, э уровень плохих кредитов, так называемые NPL non-performing loans, не плохие кредиты, а не уровень доходил до 42%. Потом он начал улучшаться, это состояние стало улучшаться и дошло потом же до. Ну у нас сегодня уважаемые, погані кредити, це валютні кредити пояснити. Сейчас и валютные кредиты, конечно, но плюс к этим валютным кредитам есть еще дополнительно плохие кредиты. Это кредиты, которые взяли те заемщики, которые в силу целого ряда причин, например, так называемого схлопывания экономического, когда сжимается экономика, несостояние рассчитываться по этим кредитам. Очевидно, что сейчас как никогда все очень связано с социально-политической ситуацией. Очевидно, что конфликт, который идет на юго-востоке страны, он точно не добавляет для нашего экономического развития. Очевидно, что там есть кредиторы, которые брали деньги в кредит в банке. Очевидно, они должны каким-то образом рассчитываться, и они не могут рассчитываться, если они не могут нормально функционировать. То есть надо тоже понимать, что, конечно, вот полная повестка дня, которая есть, скажем, у тех, которые брали деньги в кредит, она тоже не может быть выполнена. Люди должны понимать, или коммерческие предприятия, просто компании должны понимать, что если есть кредит, за него надо платить. Другой вопрос, что они не могут сейчас платить. Значит, надо вести переговоры с этим коммерческим банком. И коммерческий банк должен взять на себя часть ответственности за то, что эти ребята или эти компании не могут платить деньги. А если они не могут взять коммерческий банк, что куда смотрел наш Национальный банк Украины в период 6, 7, 8, 9 годов, 9 в меньшей степени, когда так массово росло кредитование в иностранной валюте. Значит, были какие-то адекватные ошибки и в последние два года, если снова начинается увеличение плохих кредитов, я имею уровня плохих кредитов, я имею в виду 12-13 года. И если Нацбанк, как регулятор на этом рынке, допустил ошибки, значит, тогда извольте каким-то образом со стороны государства помогать вот этим плохим банкам. То есть, если сам банк не в состоянии помочь, его надо заставить, вкладчика, э, владельца банка надо заставить э, делиться своими деньгами. В том плане, что он должен поддержать ситуацию, помочь выйти из плохой ситуации. Не всегда это возможно. Если невозможно, значит, значит тогда частично должна выступить государство, но есть еще и э, вкладчики банка, депозитарии, но депозитарии могут поделиться только одним способом. Это значит, что процентная ставка будет не 10 процентов по валютным депозитам uh -huh. или там не 25 по гривневым э, депозитам, она должна быть 20 или там я не знаю 8, 7, ну любая. То есть ответственность солидарная, солидарная ответственность. Более того, я считаю, что это все же происходит на фоне, кроме всего прочего, плохой вот фискальной ситуации. То есть тоже ничего бы удивительного не было, если бы какие-то дополнительные меры принимали принимало бы правительство в плане, не хочу сказать налог на депозиты, но какой-то аналог этого налога. Ну, с 1 липня а, мая депозиты обкладаться податками. но это вообще общая европейская и американская практика. Я вообще не понимаю, в чем проблема и почему такой а, шум из-за этого поднят в Украине. А, система совершенно проста. Если человек получает, ну, во-первых, это не налог с депозитов. Во-первых, это не налог с депозитов, это налог на процент, который получается с депозитов. Uh -huh. Если процентная ставка, например, если кто-то вложил 1000 долларов в банк, и 1000 долларов в банк вложены по 10% годовых, это значит, что он должен будет в конце периода, через 12 месяцев, получить 100 долларов. Но он получит не 100 долларов, а получит, с этих 100 долларов он должен будет заплатить какой-то... Какой процент. А з якої суми іде уже цей відсоток оподаткування? Ну, розковує? в общиї європейська, американська також практика це практика, коли ти платиш процент з процента, налог з процента. Вот ти 1000 долларов вложил, 100 долларов получил, то есть потенциально тебе в касі видали 1100, налог ти должен заплатить с этих 100 долларов 20, 30, 35%. То есть ти получиш, например, если это 5%, ти получиш свой процент не 100 а ты получишь 95 долларов, если ты платишь 30 процентов, значит ты должен будешь получить 70. Более того, я считаю вообще в условиях Украины, я вообще не понимаю, о чем сырбор в условиях Украины, потому что общая мировая практика, опять-таки, любого рода таких вот налогов, она всегда одинакова процентная, процентная ставка или налоговая ставка, которую платятся с акций, облигаций и подобного рода. Подобного рода доходу, який ти получил из банка, он точно такой же йде в принципі обычная ставка налога для физлиц. Якщо наприклад в условиях України там 15-18%, процентів, то точно такой же налог должен стоять власне така теза з експертів одного з експертів, що уряд знайшов ще один спосіб залізти в кишені з українців. Таким чином ні, ну конечно, ну тогда давайте откажемся от поддержки нашої армії. Давайте откажемся от поддержки нашей медицины. Давайте поборемся с коррупцией. Это более наполнения бюджета, Конечно, это один из способов достаточно быстрый, который можно задействовать для того, чтобы пополнить. Но можно бороться с коррупцией. Это более, то это важно. Другой вопрос, что борьба с коррупцией не даст вам результата в течение месяца-двух, а эта мера может дать немедленный результат. Представляете, что украинская экономика, которая в тени находится, по различным оценкам, порядка 50% экономики. Да, наши собственные, мои собственные оценки свидетельствуют о том, что в прошлом году в экономике Украины было произведено порядка 100, 100, 170 миллиардов, 175 миллиардов долларов в официальном секторе, а в теневом секторе 150 миллиардов долларов произведено. И этот теневой сектор не платит налоги, но он кормит огромное количество коррупционных схем. Почему не поднять вопрос по поводу колоссальной коррупции? Я вообще считаю, что в риторике президента, то, что мы слышали во время предвыборной кампании, это одно из важнейших направлений. Одно из важнейших направлений. Это вопрос уже не просто побороть коррупцию для того, чтобы дать какие-то позитивные сигналы для общества. Побороть коррупцию — это для того, чтобы э, дать возможность вообще, в принципе, нормально развиваться в стране. Это вопросы, связанные уже э, с, не просто с выживанием страны, это вопросы, связанные с национальной безопасностью страны. То есть все, что касается государственные закупки, государственные тендера, расходы на медицину, расходы, в конце концов, на науку, которые тоже я представляю сопряжены с огромным количеством коррупционных схем, с огромным количеством коррупционных схем. И от этого надо уходить. Надо, в конце концов, поставить вопрос э, совершенно глупой ситуации, которая есть в Украине, когда э, я вообще удивляюсь, что его до сих пор не ставят вот под при новой власти по поводу того, что если банкротится государственное предприятие, то ты можешь банкротить государственное предприятие и продавать его имущество. Но это же тоже ненормально. То есть имущество государственное должно оставаться у государства. Если ты банкротишь, если банкротится какое-либо государственное предприятие или государственное учреждение, госбюджет должен тогда найти деньги для того, чтобы возвращать. Более того, более того, надо поставить принципиальный вопрос, связанный с тем, а нам вообще надо такое огромное количество этих государственных учреждений, когда у нас идет война на юго-востоке страны? И вообще, не стоит ли нам пойти в такую длительную приватизацию? Не стоит ли отдать, я не знаю, там, по опыту части стран, с, по мировому опыту отдать в управление даже государственные предприятия частному бизнесу? Может И быть... Украина выиграет все. По крайней мере, мы выиграем, уйдем от тех колоссальных коррупционных схем, которые, по-моему, просто пронзили уже всю экономику, вообще все сферы жизни. Мне кажется, что без таких вот подходов, вот кардинальных, ты ничего не изменишь в этой стране. Ну просто ничего не изменишь. Вот будут брать, как брали, все на всех уровнях, засасывая в эти различные коррупционные схемы, бросая тень на тех, кто не хочет работать в этих коррупционных схемах. К сожалению, это факт. И поэтому очень многое зависит от такой проактивной позиции и президента, и президентской команды. И в конце концов, и депутаты, ведь не все подлецы. Да? То есть есть кто-то, кто может попытаться помочь, помочь изменить ситуацию. Может быть, это мало, может быть, это недостаточная критическая масса. Но есть критическая масса среди экспертов, есть критическая масса среди населения, которые расскажут и помогут это сделать. Я вас разумела. Дуже вам дякую. Вам Глядачам спасибо. нагадаю, что Олег Устенко, директор центру Световой Экономики и Международных Відносин був на Украине, был гостем нашей студии. Залишайтесь на парламентском медали, адже мы робимо политику зрозумилою.